Добрый день, дорогие телезрители и радиослушатели. С вами программа «Якутск сегодня». Мы работаем в прямом эфире на телеканале НВК Сахай на радио Тетим. Как известно, 2026 год глава республики Александр Сергеевич Николаев объявил годом культуры. Это означает, что большое внимание будет уделяться развитию сферы культуры по всем направлениям. Это искусство, народное творчество, музеи, театры, библиотеки, дома культур. В первую очередь этот год ставит большие задачи перед работниками культуры. Конечно же, основные культурные мероприятия пройдут в столице нашей республики, в городе Якутске. Об этом мы, собственно, побеседуем с нашими гостями. Итак, сегодня у нас в студии Сардана Семеновна Брызгалова, начальник управления культурного и духовного развития окружной администрации города Якутска, и Александр Павлович Наговицын, директор Музея истории города Якутска. Коллеги, добрый день. Добрый день. Сардана Семеновна, давайте начнем по порядку. Традиционно в начале года Управление культурно-духовного развития подводит итоги. В городе Якутске прошлый год был годом патриотизма, и юбилейный год Великой Победы был насыщен яркими событиями. С какими итогами завершили год работники культуры города Якутска? Прошлый год у нас был очень насыщенный. Было организовано более 10 тысяч мероприятий только в городе Якутске, и мы посчитали посещаемость 3,5 миллиона человек, посетителей посетили наше мероприятие. Это условно получается, каждый житель города Якутска посетил 9 раз наше мероприятие. Почему такая большая цифра? Потому что у нас рекорд поставили еще парк культуры и отдыха. 1,5 миллиона посещаемость за летний, весенний, осенний период. Это очень, хорошая цифра. Жители нашего города очень любят наш парк культуры и отдыха. Мы это увидели, узнали. И мероприятий было тоже очень много в парке культуры и отдыха. Основные, конечно, упор был на победу, год победы Великой Отечественной войны. Тоже очень много по всем направлениям было организовано и нами, и республиканскими учреждениями, которые находятся на территории города Якутска по всем направлениям, и библиотечная система, музейные учреждения культуры, театры, и, конечно же, наши культурно-массовые, которые мы проводили на площадях нашего города. Конечно, всем запомнился юбилейный День Победы, это 9 мая и 8 мая, проект, который мы в прошлом году вместе организовали, это проспект Победы. Конечно, ярким событием проспекта Победы был проект «Вальс Победы», который, не перестаем об этом говорить, потому что он очень как-то душевно, тепло запомнился нашим горожанам и гостям. 12 тысяч пар приняли участие, 12 тысяч человек приняли участие, это 6 тысяч пар танцевали «Вальс Победы» по проспекту. Федеральные СМИ тоже очень это хорошо осветили. Вообще вовлечение молодежи, студентов, школьников было такое очень хорошее и позитивное. Поэтому думаем, что такие массовые проекты, в которых люди сами, и творческие коллективы, и детские коллективы, обычные жители, которые не занимаются танцами, которые профессионально не занимаются культурой и искусством, могли прийти и принять участие в такой масштабной акции. Все участники очень долго готовились. Мы специально, пользуясь случаем, еще раз хочу поблагодарить наших партнеров, стадионы, Министерство спорта, Северо-Восточный федеральный университет предоставили нам свои площадки, стадионы, и мы всего 3 дня репетировали перед проектом, и с каждым днем у нас все больше и больше приходили студенты, молодежь, то есть обстановка была очень такая позитивная, хорошая. Хочется тоже думать над такими проектами, чтобы все больше и больше организовывались, придумывали такие новые форматы, но это была юбилейная история. То есть в этом году не ждать? В этом году, скорее всего, нет, потому что мы хотим, что-то, конечно, будет, но другого формата. Это была массовая такая юбилейная история, которая должна запомниться всем на долгие-долгие года. Конечно, через 4 года у нас будет и вторая юбилейная дата. Мы хотим это сохранить для таких больших ярких моментов. И, конечно же, наши основные большие крупные массовые мероприятия тоже прошли под эгидой Великой Отечественной войны Победы. Это Сыхтуймады,
который был посвящен 80-летию Победы. Также у нас День города тоже мы посвятили частично. Основной упор сделали на тему Великой Отечественной войны. В День города хочу немножко отметить один момент. Я об этом еще до этого рассказывала. 20 гидов появилось у нас новых именно из числа работников культуры в День города. Получили официальный сертификат, прошли обучение. Обучение проводил артистический центр ИПС искусств, лицензированный, и у нас на сегодня прибавились гиды. Вообще, в целом, если не ошибаюсь, то по республике их 90, больше. И из числа работников культуры мы, библиотечная система, культурно-досуговые учреждения собрали желающих и обучили их. То есть у нас теперь имеются у себя гиды, которые могут рассказать историю города Якутска. Вообще по локальным местам они сами, как практикум ходили, старый город очень хорошо изучили. И сейчас самостоятельно, с хатасов делегацию, например, делают, приезжают и рассказывают про город Якутск. И жители удивляются, оказывается, мы столько лет жили и не знали историю сердечка нашего города, скажем так. Поэтому тоже такая добрая, полезная история у нас случилась. Потом 14-й фестиваль «Зима начинается с Якутии» прошел тоже. Немножко добавили новинки. Открытие мы сделали совмещенное по 3 направлениям. Это у нас лед, льда и снега фестиваль, который ежегодно проходит. Потом строганина, тоже такое интересное мероприятие, которое показывает культуру народов Севера. И «Вкус Якутии», гастрономический фестиваль. В Сахатеатре было это все организовано, стартовали 23-го, потом делегация выехала в Вемиканский улус, оттуда мы брали символ холода, и этим символом зажгли 1 декабря нашу столичную елку. Хотим тоже продолжить эту традицию. В этом году в декабре фестиваль проводит 15-й раз, такой маленький мини-юбилей. Да, мини-юбилей. Тоже хочется такие интересные моменты придумать. И вообще, по событийности, кроме Исыха Туймады, фестиваль «Зима начинается с Якутии», оно может очень хорошо, ярко себя вообще показать в будущем. Если мы говорим о каком-то туристическом потенциале. Да. Сейчас вы сами видите, что интерес к нашему холоду очень большой. А мы, как жители самой северной столицы России, да и во всем мире, как хранители холода, можем это очень как-то грамотно для гостей показать. И наша культура не только показывается в летнее время, да, с благословением Алгыс, и мы еще и имеем такие моменты, как в зимний период. Это тоже касается нашей традиционной культуры, как мы выживаем. То есть лед — это отдельная история, да, традиции, как мы его добываем, потом как выживаем, как пьем воду. Это все у нас показывается именно показательно внутри этого фестиваля. Поэтому не просто так фестиваль строганина показали, как строгаем рыбу. Там на самом деле это очень внутренняя такая интересная по содержанию интересное направление, этот фестиваль строганины, где и сами мы, да, жители нашей республики и гости могут ознакомиться, посмотреть всю традицию всех народов, которые проживают на нашей территории. Насколько я знаю, там нешуточные страсти между участниками разгораются, люди прямо борются за победу в этом фестивале. Заявок было очень много, тоже такой серьезный отбор. Там сильно по критериям не смотрят члены жюри, кто первые подают, те и попадают. В принципе, тоже такой знаковый фестиваль, и хочется его сохранить. Спортивное состязание, да, практически. Да, мы в этом году, кстати, впервые провели в рамках фестиваля строганина конкурс якутского ножа Сахабыгала. Тоже принимали участие кузнецы наши именитые. Как блиц-турнир, это было организовано в первый раз.
Как называется, вот по федеральному каналу есть конкурс кования. Вот в таком стиле мы провели, то есть один нож должен пройти испытание сразу, на долю секунды, да. Там даже не минутами, а через несколько секунд уже победитель закончил все этапы, все 4 этапа прошел. Мы очень удивились, и тоже было очень ярко и красочно. Ну и, конечно, по учреждениям культуры тоже очень много произошло. Мы внутри окружного центра народного творчества открыли дом ремесел, второй уже, первый у нас работает с 24-го, если не ошибаюсь, вот в селе Хатасах существует дом ремесел, и в прошлом году открыли в селе Тулагина. Такие площадки сейчас очень нужны, потому что очень много мастеров. Это и креативные площадки, которые креативная экономика, то есть наши мастера нуждаются очень в таких площадках, пространствах, в которые они могут собраться, обменяться опытом. Это уже как бы даже не конкурсная история, а просто вот они могут прийти на такие площадки и проводить свои какие-то отдельные вот мастер-классы, показать, обменяться опытом. Тоже очень нужное направление, поэтому мы хотим развиваться в эту сторону. Благодарим Национальный центр «Семях» за поддержку. Очень быстро они это дело как бы поддержали, и у нас теперь имеется вот в 2 стороны Хатасах и Тулагина дом ремесел. Это уже поддержка наших мастеров, которые работают у себя на местах. А также в селе Тулагина открыли детскую школу искусств. Это он у нас является филиалом ДШИ номер 2. Ну, этот вопрос на протяжении нескольких лет жители ставили. Дети там очень талантливые. На 150 мест школа открыта. Благодарность большая главе Тулагинского наслега за предоставление помещения. Мы отремонтировали его под детскую школу искусств, и там полноценная уже у нас учебный процесс идет. Сейчас вот набор полностью сделан, преподаватели все есть, 16 штатов выделено, поэтому как бы уже в конце года они поставили отчетный концерт. Это получается уже за 4 месяца дети научились играть на инструментах, родители были в восторге, поэтому мы надеемся, что эта школа еще скоро о себе покажет себя. Ну и, конечно же, грантовая система, вот субсидии, которые и республиканского регионального городского масштаба, тоже наши учреждения культуры везде участвуют. В этом году запланировали большой фестиваль, «Книжный ветер», который централизованная библиотечная система организовывает. Это их идея. Мы сейчас раскручиваем над тем, чтобы население узнало об этом. Вообще на сегодня библиотечная система — это не только история книговыдачи, это и площадка, которая вбирает в себя все вот эти вот креативные направления. Очень много таких проектов, которые могут, как сказать, принимать всех жителей разного возраста, начиная, конечно, школьники у нас постоянно ходят. Все 18 филиалов очень ведут, у каждого филиала есть по несколько проектов. И что самое интересное, они не повторяются. Есть очень хороший большой проект под названием «Театр книг», где это кружок, куда ходят дети и даже взрослые. Сами библиотекари участвуют. И в конце года мы организовываем конкурс среди этих кружковых студий. И на базе произведений писателей, в основном российских, дети ставят постановки. Очень хороший проект, хочется его как-то еще дальше масштабировать, и продолжать это дело. Вообще дети разного возраста, например, в ГРЭСе очень хорошо работает филиал, куда ходят дети, ставят очень интересные такие мини-постановки.
Ага. И поэтому вот такие социальные проекты, которые могут научить детей наших не только чтению, а как себя вот вести, да, вот разговорная речь и так далее. Ну, вообще вовлечение в сферу такой литературы, культуры. Поэтому вот такие проекты сегодня очень востребованы и нужны. Поэтому мы такие проекты должны поддерживать. Александр Павлович, в плане результатов работы музея, что можете сказать? В планах, конечно, у нас планов очень много. Сейчас мы как бы стали отдельным юрлицом. Буквально на прошлой неделе был подписан распоряжение главы города Якутска Евгения Николаевича. И, конечно, это мы очень долго ждали. В общем, создание музея было еще в 80-х годов. Это как бы очень ждали именно наши горожане долгое время. И в 2017 году музей был создан как структурное подразделение. И как бы до 2020 года мы были без здания. И в 2020 году нам передали здание в старом городе. И мы в день города в 2021 году распахнули двери нашего музея. И сейчас мы, с сегодняшнего дня как бы мы юридическое лицо, структурное подразделение, как бы учреждение управления культурой. Сейчас у нас планов очень много. Мы сейчас работаем в этом году объявлен годом единства Российской Федерации, да, и годом культуры. Мы готовимся очень много таких мероприятий. Буквально вчера в Якутске, в Доме правительства номер 1, открылась выставка, названная «Якутск-400. Город трудовой доблести». Она организована окружной администрацией и музеем истории города Якутска. Расскажите, пожалуйста, поподробнее, что это за выставка, чему она посвящена? Эта выставка посвящена 80-летию Года Победы. Да? В прошлом году мы открылись в мае, и в течение года он стоял в нашем музее. И по инициативе управления объектов культуры, Департамента по объектам культурного наследия Республики Саха-Якутия предложили, чтобы эту выставку мы выставили в Доме правительства номер 1. В этом выставке мы представили именно в годы войны в тылу, как жила город Якутск, чем работали, какие предприятия были. И, конечно же, это очень важно, чтобы представить именно молодежи, показать, как работал в годы войны Якутск, как жил, как все работали, какие предприятия были. И нам очень хорошо помогли Якутская теплоэнергия, организация, которая работала в годы войны и до сих пор работает, да? Хлебокомбинат, Якутский гормолзавод предоставили свои материалы. И, конечно же, наш основной такой главный музей, это Якутский музей имени Ярославского, который предоставил нам материалов из архива своего, фотографий, которые до этого не были показаны для общественности. И получилась очень интересная выставка. Всех жителей приглашаем на выставку. И выставка будет работать 2 месяца ровно. То есть на выставку может любой желающий попасть? Есть и электронная версия этой выставки мы сделали, да. чтобы доступа было больше. Физически тоже можно, да? Физически по согласованию, да. По согласованию. Да. Понятно. А все же какие вот экспонаты больше представлены? Так, экспонаты представлены предприятий, которые... То есть это в основном какие-то, наверное, архивные документы, фотографии? Да, архивные документы. Да, постарались сделать по направлениям, то есть начиная от Алсиба авиации, заканчивая Сахатеатром. Несколько направлений. Дорогие телезрители и радиослушатели, мы прервемся буквально несколько минут на рекламную паузу и вернемся снова в студию.
Уважаемые телезрители и радиослушатели, мы возвращаемся к вам с программой «Якутск сегодня». Я напомню, что сегодня мы обсуждаем культурную сферу города Якутска. У нас в гостях начальник управления культуры и духовного развития города Якутска и директор музея истории города Якутска. Сардана Семеновна, мы до рекламы остановились на вопросе о планах вашего управления, чего нам стоит ждать в ближайшее время, конкурсов, фестивалей, мероприятий. Ну, в связи с тем, что был объявлен год культуры, конечно, мы сразу же пересмотрели весь свой план. Он у нас из года в год, ну, как бы все более насыщеннее у нас получается. И, конечно же, в этом году запланировано очень много мероприятий по всем направлениям. Хочется отметить, что среди них и будут такие большие крупные мероприятия, которые будут проводиться на международном уровне, всероссийском уровне. И в первую очередь я еще раз, конечно, хочу отметить фестиваль «Книжный ветер», в рамках которого пройдет форум молодых библиотекарей. Это тоже очень интересное такое направление. Приедут эксперты со всей России. Для горожан мы тоже очень интересную программу в рамках фестиваля «Книжный ветер» подготовили. То есть там не только тема библиотек, и там есть и такие направления, как киноиндустрия, вот, иллюстрации, то есть это художники, музыкальная тема, поэтому будет очень интересно. Это мы проведем этот фестиваль практически вот в рамках дат Сыха Туймады с 22 по 26 июня этого года. Кстати, Сых Туймады у нас в этом году пройдет 27 и 28 июня в городе Якутске. Ну и, конечно же, наш юбилейный фестиваль «Зима начинается с Якутии». Если говорить о ближайших вот мероприятиях этого квартала, февраль у нас тоже очень насыщенный. День родного языка во всех наших учреждениях культуры пройдет. Он сейчас имеет очень много формата, начиная от детских садов, заканчивая вот такими большими мероприятиями, которые проводятся у нас по республике. Также 14 февраля мы придумали такое интересное уличное мероприятие. Называется «Жара на льду». Открывается новая локация на озере Сайсары. Парк, ледовый парк Сайдам называется. И мы в день открытия этого парка придумали такое вот интересное, молодежное, скажем так, мероприятие. Немножко приурочили ко Дню Святого Валентина, День влюбленных, который у нас уже отмечается, уже как бы в календарь мероприятий вошел. Ну, это будет такая добрая история с концертной программой, с конкурсами, такими массовыми играми, поэтому приглашаем. Афиша, время будет дополнительно уточнено. Надеюсь, что все заметят и придут, примут участие. Позвольте задать вопрос, который, наверное, многих наших слушателей, зрителей беспокоит и волнует каждый год, но и меня, во всяком случае, точно. Когда проводы из зимы, будут они вообще, где они будут отмечаться, в каком формате? Ну, проводы зимы обязательно, конечно, в календарь мероприятий он ежегодно проводится. Мы дату смотрим от, скажем так, погодных условий. Сколько снега в этом году? То есть есть период, в который можно попасть, то есть один день мы выбираем, это либо конец марта, либо начало апреля, зависит от погодных таких условий. Хочется, чтобы было теплее, чтобы людям было комфортно ходить на мероприятия. Как правило, все мероприятия не уличного формата. Да, конечно, уличного формата, поэтому от погоды очень много зависит. Но в этом году пока точной даты нет, мы обязательно об этом дополнительно сообщим. Но в прошлом году мы в начале апреля сделали. В парке культуры отдыха. Да, в парке культуры отдыха локация не меняется.
Спасибо. И еще один момент я упустила. С 24 по 27 февраля пройдет ежегодный фестиваль ледовых и снежных скульптур, детский, который ежегодно у нас проходит в феврале. В этом году он заявлен как международный в связи с тем, что у нас есть заявки с иных стран. Это, конечно же, наши друзья, это КНР, которые уже ежегодно к нам приезжают на большой наш фестиваль ЗНЯ. В прошлом году было приглашение в адрес города Якутска. Приглашали нашу коллегу Пелагею Иннокентьевну Левину, которая была приглашена в качестве судьи в Харбинском самом крупном фестивале, фестиваль льда и снега у них называется. И по итогам работы ее включили в состав Международной ассоциации фестиваля. Поэтому здорово. Как эксперт она уже там состоит официально. И у нас на сегодня имеется международный эксперт по льду и снегу. Поэтому тоже такая это достижение. Да, достижение. Александр Павлович, возвращаясь к вашей работе, вот очень интересно узнать, как пополняется экспозиция вашего музея и сколько всего экспонатов там находится. Так, основная часть, большая часть нашего экспозиции, фонда, это дар от горожан. Потому что когда мы открывались, у нас было где-то около 1500 единиц хранения в фонде. А сейчас у нас уже на сегодняшний день у нас 10 389 единиц хранения в фонде. Это получается у нас за 4 года вот такую хорошую коллекцию собрали. По вашему мнению, как руководителя, какие самые интересные экспонаты, вот по вашему личному мнению? Самые интересные у нас, я могу сказать, что это археологические экспедиции. Были раскопки в 2017 и 2018 годах в городе Якутске. Это масштабные раскопки. Там было найдено около 3000 археологических экспонатов. Этот полностью передан музею, был изначально по инициативе Института гуманитарных исследований малочисленных народов Севера, под руководством Екатерины Алексеевны Строговой. И часть вот этого археологической экспедиции хранилась у нас, и в прошлом году гуманитарный институт полностью часть вот этой коллекции нам передал, и получается у нас весь этот археологический экспонат полностью хранятся в нашем музее. А какие предметы наиболее впечатляют? Наиболее впечатляющие там есть очень интересные артефакты, такие как монеты 18-15 века. В общем, вот этот период вековой, там можно посчитать с начала 18 до конца 19 века. Интересным можно считать, что очень много керамики, именно сделанные именно нашими местными якутами, И есть предметы из бересты, очень хорошего хранения, сохранности. И вот такие, можно сказать, в принципе, вот такие предметы хранятся в нашем музее. Вы сегодня отметили то, что Музей истории города Якутск — это единственный муниципальный музей. Планируется ли расширение музея, открытие филиалов или увеличение имеющейся площади? Давайте наверное, я скажу. Вообще музей истории города Якутска, он не за один год все это сделалось, мы к этому шли несколько лет. И сегодня имеем распоряжение главы о создании отдельного юрлица. А мы со своей стороны, как учредители управления культуры, конечно же, нацелены на то, чтобы музей работал полноценно, как уже такая достаточно серьезная большая организация.
выделили дополнительные штаты для того, чтобы музей как бы уже закрепился, да, как учреждение отдельное, и закрепили за музеем галерею Юргель, который вот до прошлого года был филиалом, как клубное досуговое учреждение работало. Это известное очень учреждение, тоже одно из таких самых, скажем так, возрастных учреждений культуры города Якутска, где собираются наши самые именитые художники, и очень интересные они выставки организовывают, и, конечно, логически это совпадает, как бы с музеем, площадка музея, поэтому музей уже имеет свой один филиал. У нас в планах на будущее тоже вот филиальная история в селах Атасы, Тулагина, хочется в эту сторону официально развивать, потому что Наслега у нас тоже имеют такую большую богатую историю. Тулагин и Кильдямский там вообще, начиная от объектов культурного наследия, заканчивая вот историческими своими фактами, сам как исторический музей. Хатасы уже готовы, выделена тоже штатная единица, музей имеется. Мы сейчас должны официально все это закрепить за нашим музеем города. Поэтому в сторону развития мы должны уже вот сейчас провести такую большую работу. Хочется тоже, вот как Александр Павлович сказал, экспонатов очень много, фонд большой, конечно же, все не вмещается, и над зданием новым тоже мы проводим работу совместно с Министерством культуры, и сейчас имеется несколько вариантов. Министерство культуры рассматривает этот вопрос совместно с нами, и в ближайшее время, наверное, очень ждем, что будет какое-то вот конкретное решение в сторону расширения. Продолжаю тему материально-технической базы. Сколько объектов культуры находится в вашем видении? Официально 13 подведомственных учреждений имеет управление культуры, внутри которых вот окружной центр народного творчества имеет 16 клубно-досуговых учреждений. Это по всем нашим пригородам. И библиотечная система 18 филиалов тоже имеет. Работников, около 700 человек работает в сфере культуры в городе Якутске. Это именно в подведомственных вам Да, учреждениях? это в подведомственных учреждениях. Все работники библиотек, клубно-досуговых учреждений, Центр культуры и современного искусства имени Гагарина. У нас тоже среди передовых учреждений культуры. По итогам 2025 года они уже несколько раз вот подряд становятся лучшими по Пушкинской карте. По итогам года 25-го тоже вот такое достижение у нас имеется. В грантах тоже очень хорошо участвуют, есть много проектов. Тоже вот в прошлом году детский образцовый коллектив «Оникс» получил звание детского образцового коллектива «Оникс», который на базе Центра культуры Гагарина занимается. И, конечно же, вот наш музей. В целом, ежегодно мы предусматриваем какие-то и средства, и участвуем в субсидиях, которые проводит Министерство культуры для того, чтобы улучшить материально-техническую базу. Потребность, конечно, имеется везде, особенно в филиалах. Мы как-то вот поэтапно стараемся проводить капитальные ремонты. В прошлом году хороший такой серьезный капитальный ремонт мы сделали в Тулагино-Кильдямском наследии ДК «Родник» и в селе Капитоновка Терях, который вот впоследствии стал домом ремесел. Поэтому хочется, чтобы каждое учреждение культуры, особенно клубно-досуговое, имело свое какое-то вот содержание. То есть по направлениям, вот, допустим, в селе Капитоновка у нас теперь имеется дом ремесел. Село Сырдах, дом культуры Алгыс, очень хорошо занимается традиционной культурой Олонхо. Очень много народу ходят в это учреждение. Тоже требует ремонта, но мы в будущем хотим, чтобы там у нас появился дом Олонхо. Тоже будем в будущем над этим работать.
Потом село Хатаса у нас тоже среди лучших домов культуры, наверное, не ошибусь, если скажу, по всей республике. Клубом-миллионником у нас является. Тоже очень много интересных, креативных, инновационных проектов ведет этот центр культуры. Поэтому вот по материально-технической базе у нас такие вот достижения есть. Село Родник по итогам тоже прошлого года получили субсидию в размере 800 тысяч рублей от Минкультуры на оснащение. Оснащение тоже очень важная часть, особенно в клубах. Библиотеки, у нас филиалы тоже получают федеральные субсидии. Ежегодно, практически вот ежегодно они тоже очень хорошо участвуют в разных федеральных проектах, тоже ведут такие, и такие локальные, начиная вот от маленьких социальных проектов, заканчивая вот такими масштабными, большими всероссийскими темами. Ваше управление содействует вот именно в плане грантовой работы? Обязательно. В оформлении, в отправке. Да. Вот все же, Светлана Семеновна, говоря о культуре, мы, наверное, говорим все же о людях в первую очередь. И хотелось бы спросить у вас, как обстоят дела с кадрами? Много ли молодежи работает в сфере культуры? Может, вы проводите какие-то профориентационную работу, сотрудничаете с вузами, с СУЗами? Школами? Среди учреждений культуры у нас на сегодня 4 детских школ искусств и 1 художественная школа. Коллектив, я с коллективом с каждой школы встречалась, ездили, вот с прошлого года я приступила к своей работе, поэтому для меня это было как-то ново. Коллективы очень такие творческие, в плане того, что тоже вот продвигают в разные направления, предлагают такие совместные проекты, как вот в прошлом году детские школы искусств предложили завершить год Победы совместным большим концертом. Допустим, это тоже результат работы наших педагогов. Библиотечная система тоже вот коллаборирует со специалистами. И, в принципе, можно сказать, что сфера культуры сейчас, она постоянно не то чтобы обновляется, просто специалисты есть на местах. У нас есть артистический институт, колледж культуры, который выпускает хороших специалистов, менеджеров, то есть режиссеров. Люди не боятся, молодежь не боится идти в культуру? Совершенно нет, потому что они проходят очень хорошую практическую школу на базе наших колледжей. Колледж культуры, художественное училище, артистический институт, уже высшее учебное заведение. Ну что ж, коллеги, большое спасибо, что посетили нашу студию. Я напоминаю, что сегодня у нас в гостях была Светлана Семеновна Брызгалова, начальник управления культуры, духовного развития окружной администрации, и Александр Павлович Наговицын, директор музея истории города Якутска. Я считаю, мы прекрасно сегодня обсудили грандиозные планы, результаты. Я желаю